них выживают только сильнейшие. Да, знаю, мне никогда не сравнится с львом. Но я хочу побывать в его шкуре. Узнать свой предел. В этом климате. Самую жаркую часть дня. Это было впечатляюще. 15,5 секунд. Молодец. Мои 23 км в час меньше половины скорости льва. Может, я не смогу обогнать, зато я могу их выследить, и сейчас я должен задействовать все свои знания, чтобы решить, где именно установить нашу полевую лабораторию. Львиц мы заметили к западу от озера, здесь, на этом берегу реки. А двое львов